Всем привет, с вами Роман Булыгин и наша компания «Печная грамота». Вот так вот выглядит хороший, качественный монтаж топки краткие Казак А9. Ну и, собственно, любой печи, чугунной печи камина с дымоходом и с мерами противопожарной безопасности. В данном случае у нас в помещении из пеноблоков, пол бетонный, но пол подойдет чистовой вплотную к кирпичику, как раз может чуть-чуть кирпич будет выступать. Сзади из старинного царского кирпича мы сделали красивое оформление, обрамление. Стена у нас вот так вот выглядит. Интересный кирпич. Ж. Мюллер. Всем удачи, счастливо, пока.